привет, дорогие друзья! Меня зовут Настя, и вы на канале Мемо Плюс. Сегодня мы будем вызывать Чику. Это новый способ, поэтому не удивляйтесь. Может быть, вы его где-то не видели, может видели, не знаю. А в знак поддержки подпишитесь на мой канал, чтобы не пропускать новых видео. Ну что же, поехали! Итак, нам понадобится тетрадка в клетку, чистая, красный карандаш или фломастер и оранжевый карандаш или фломастер. Мы открываем самую первую страничку, здесь у нас, и пишем в первой строке наверху 5 раз слово «Чика». 5 раз слово «Чика». Вот я написала 5 раз слово «Чика» в первой строке. И 5 раз чуть пониже надо. И я ниже тоже написала 5 раз слово «Чика». Даже 5 раз. И оранжевым фломастером мы рисуем лису. Еще чуть пониже. Вот. Чуть у нас так. И теперь нам нужно спрятаться куда-нибудь в темное место. Вместе с листочком надо спрятаться. С этим, где мы рисовали Чику-то. Давайте откроем. Чтобы так темно было, чтобы вы меня видели все-таки. Давайте мы спрячемся под одеяло. И надо подождать 30 секунд. И потом надо будет идти проверять, есть ли Чика или нет. Давайте прячемся вместе с листочком под одеяло прячем. И ждем 30 секунд. 30 секунд считаем. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Так, давайте уже вылазить. 30 секунд уже прошло. Идемте посмотрим, что у нас там. Мне как-то страшно уже становится. Боже мой, что это такое, блин? Ребята. What the fuck? Мне страшно. Рука, ребята, блин. Что это такое? Там какая-то рука была. Реально вам говорю. Посмотрите только там. Там какая-то рука. Я боюсь. Я вам говорю, это реальный способ. И я вам реально говорю, я вам не вру. What the fuck? Страшно как? Что делать? Я же не знаю, как все обратно возвращать. Блин. Как вот это теперь убирать? Вот как? Я не знаю, как Чику выгнать. Чика, уйди, Чика, уйди, Чика, уйди, Чика, уйди. Уйди, Чика. Чика, уйди. Ай, блин, не страшно. Люди, помогите, люди! Люди! Блин, мне страшно. У меня ключей нету, чтобы из дома сбежать. Вообще. Мама ушла на работу. Папа тоже на работе. У меня нет с собой ключей. У нас 2 пары ключей. Что это? Что это?
Ребята! Ладно, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Нажимайте на эту кнопочку. С вами была я, и вы были на канале Мема Плюс. И всем пока!